привет, с вами снова Эля, и сегодня мы с вами поговорим про мою косметичку. Первое, что лежит в моей косметичке, это вот такие вот тени, которые я купила совсем недавно. Я косметичка так сказать, я купила совсем недавно. Ну, за музыку, это моя сестра, Вот, у меня вот такие у меня тени. Первая тень у меня фирмы Rimmel и из коллекции London. Она такая, знаете, да, такая королевская. Ну что-то похоже на королевскую тень. Вторая у меня тень Color 24D Tattoo. Вот такая. Это, ну, немножко чем-то похоже на помаду но мы это идти. Это у меня один под вот, названием Color Finger. Так, вот, она у меня рассыпчатая вообще, как пудра. Дальше тени любят кирпичного цвета. Такого вот кирпичного цвета. И они, ну, знаете, вот вот такие. И тени иногда бывают в первых Дальше мои тени золотые. Из фирмы Дамини Или можно сказать от слова Домини. так Вот такие Домини. Это три эффект. Тройной эффект. Такая вот меня. вот это увлажнитель кожи. Он увлажняет кожу, и кожа никогда не будет сухой. Называется Ландрил. Ну, что-то типа слова лама. Из фирмы Лориэл. Или Лориэл. Лориэл, Дальше. я и увлажнитель кожи, и тот, что скрывает прыщи. Я не помню, как он называется. Называется Афинтон. Значит, одинаковый тон. Розово-бежевый. И это тональный крем. У кого-то у меня тональный крем. Дальше у меня идут помады. Вот такие. Две помады. Первую помаду я забыла, как она открывается но да, я не знаю. а вторая это просто блеска для меня. кстати вот эта помада называется ноба ноба знаете вот такое название и это называется тоже Лорио, точнее глам шоп Лори. это это ну вот этот. Видите, Лориэль. Вот такая вот бумажка. Значит, у меня идет три карандаша, чтобы подкрасывать свои губы. Один золотой, два коричневый. В одном у меня даже встанет. Такая щеточка для ресниц, чтобы ресницы были, знаете, типа, выше и подлиннее. И вот у меня три карандаша. И идет последняя пуш фирмы Папилон. Тоже от Флорель. Я не знаю, что у меня все так с Флорель. Вот. И, и у меня лежат только щитики. Котлетичка. Если тебе понравилось это видео, ты можешь подписаться на мой канал, поставь мне класс и лайк. С тобой была Эля. Всем пока!